Да, блин. О, есть. О, есть. Леха, живой. Есть. «51-135» зарегистрировано Управлением Роскомнадзора по Удмуртской республике. 15 декабря заканчивается программа утилизации. Ёбаный шаг, что ж ты делаешь, а? Тихо, задняя, поехали. Через сутки позвоните, что вы выехали. Ебаться провалиться. О, блядь, братан, я таких вещей еще не видел, ебать. Блядь, уезжать нахуй отсюда.
Тихо! Тихо, не кричи. Нихера себе. Как это так? В жопу въехал. От нас скоро высадились. Вот.